3008. Правильно. Итак, мы заходим в Roblox пока что. Вот так вот. Так. Всем привет, ребята, и вы попали... Ой, куда я жмала? Так, вот мы уже зашли. Я уже зашла к Юле. Кстати, мы на этом сервере одни. Юля, свисти, пожалуйста, посвисти. Боже. Ты где? Я свистнула. Угу, я иду. Итак. А сколько мы этажей будем делать? Ну, 3. Мы же уже вон второй там. Ну, второй еще не сделано пока что. О, вон я тебя вижу, я прям почти рядом заспавнилась. Да, Я почти рядом заспавнилась. Мы уже тут чуть-чуть строили. Ну как чуть-чуть? Уже один этаж строили мы. Построили. Да ё-моё, как... Чё мы тут... Ай! Я упала. Что ты айкаешь? Ай! Упала я. Простите за смех. Ты убери. Да ё-моё. Да чё мне убрать? Ой, я пропрыгнула. Да? Да. Молодец. Я думаю. Только вот эту вот крепость надо лучше убрать. А то она тут не нужна никому. Чё ты смеешься? Не смешно. Ну давай, убирай. Я убираю, нифига себе. Я же не там... Ой, ё-моё. Что тут понаставили? С Капитолиной тут. Капитолина — это моя подруга, если что. Ой-ой-ой. Мне все А лагает. Юлия, Катя, ой. Короче, сегодня со мной играет моя сестра Юля. Угу. Всем привет. Она уже в начале видео с вами поздоровалась. Вот. Итак, вот тут у нас еще будет отдельная комната для еды, так как, наверное, у нас будет, скорее всего, много еды. Не знаю. Ну, короче. Ой, блин. А у нас тут это стоит. Ё-моё. Зачем мы эту поставили? Это я поставила. Ну, чтобы светло было. Нет, вот эту доску. Какую? А, это я тоже поставила, чтобы это комнаты разделить. Хотя... А, ну, в принципе, да, тут нормально будет. Да. Можно я вот тут буду? Юля, а ничего, что у нас тут будет кухня? Ой. Кухня у нас тут будет. Да, Юля, отойди, что ли? Что, мешаешь мне? Уйди. Так. Палет у меня есть? Пойдешь за едой? Да. Давай. Иди. Пока Юля пошла у нас за едой, Ой. я буду строить дом. А где аптечки? Не знаю. Мы с тобой вдвоем тут были, аптечки висели, а их там нет. Может, Капа Капитолину в тот раз собрала? Ты тоже пойдешь за едой? Не, я так одну печеньку съесть. Я буду строить. Так, а мне пока что нечего строить. Я пока что... Я кое-как сейчас поверну. Вот так вот. О, нам надо тебе открыть? Блин, Юля, я же хотела еще стекла сделать. Принесешь мне вот эти вот столы стеклянные? Сейчас я посчитаю. А где я хочу вообще стекла сделать? Ну, допустим, вот тут вот. Ну, штучки 3, наверное. 4, не знаю. Наверное, 3. 3. Пока что 3 принеси, ладно? Если не хватит, еще возьмем. А я пока что включу своты.
Вот они. А ты выложила то видео? Да. На YouTube же? Да. Так, тут у нас, наверное, будет наша это кухонка, а тут зал. Нет, нет, тут будет кухня, а тут будет зал. А ну, иди помоги бабе Вале, а то она без тебя вообще ничего не найдет. Что ты стоишь и пищи? 5 дней до праздника, готовность нулевая. Да иду! Иван Степанович, на самом деле, что вы из-за ерунды весь дом? А вон, Юль, аптечки. Анатолий, больше Я так, что уже я этого видала. не слышу. Не видала, а Второе, видела. а во мне на 300 грамм больше? Я возьму Сейчас прописано. аптечки, потом вот это вот. У нас кроме еды вот это вот в этом домике будут лежать аптечки, например. Вот, что такое. Кое-что еще. Вот так, да? Я охранников вижу. О, уже. Юля, там заспавнились наконец-то эти. Охранники? Нет, мороженое с этим Держи вот так. энергетиком. Энергетиками. Крепко держи. Это ты там хочешь скачешь? Да, я вижу. У вас родители учили? Я пойду пока что еду положу в домик вот этот вот. Все, я все сбросила туда. Да. Нормально. Кирпич бракованный попался. Чайник? Мужику сказать, что не пил, все равно, что собаке почесаться. Вспомните, Валентина Петровна, когда последний раз, хотя бы 3 дня подряд, Иван не пил, да? Ой. Где? В смысле? Ничего она валяет. У меня ведь, Валечка, очень такая история. Мой Ой. Да в смысле? Я это упала и это чуть не умерла. 3 раза в день, неделю еды похапала, так он не то что пить. Так, это куда? Её проклятый Я сюда хотела. Ой. Да что вы, Валентина Петровна, капельки абсолютно безвредные, гомеопатические. Ну, правда. Это что за Это я, Юль. Так. Телефон туда чуть-чуть положу. Подальше. А мы балкончик будем делать? Конечно. Только на 2-м этаже. Так, Юля, принеси мне холодильник и плиту. Ага. А эти я сама как они принесу. Так что за холодильником? И плитой, хорошо. Вот холодильник. Я принесла, если что, холодильник. Угу. Я его попозже сейчас поставлю. Я пока что стекло сделаю.
робота, а 4 воина-десантника. А во-вторых, Паша, Валька права, вот и мало. Не вопрос, сейчас съездим, заберем, поехали, Сережа. До свидания, Валентин Петрович. До свидания. Так вот, слушай, давай, я совсем. Молоко, какой чай? На улице жарюка такая, она мешает. Из холодильника с очком холодильника. Ага, давай, попей соку холодного из холодильника, уже горло разболится, будет тебе петь ВДВ. Да. Я пойду это... Еще надо зачем-то? Светильничек принеси, а то темно, Юль. Только быстренько. А то вдруг где-нибудь там вылезет этот. Охранник. Угу. Консультант вот этот вот. Глазами прожигаешь. И еще один стол. Ну я вон стол уже вижу, я сейчас с ним пойду. Принеси мне, пожалуйста, мусорку, Лясь. Сейчас приду. То есть Юль. Извините, что я ее так называю. Просто иногда так могу назвать. Так что не переживайте. Какую? Это Юля. Зеленую, синюю или черную? Сейчас посмотрю. А какие там есть еще раз? Ну, черную принеси. Черную, черную. Угу. Приятного аппетита. Домой? Да, домой. Нет, блин, на улицу, Юль. Ты такая интересная. Ты шо, с позаранку? Пока я храпака. Ой, блин. А мы, помнишь, мы же это смотрели? Захотелось сделать тебе приятное. Ага. Где пересолила. Ну, это вроде чуть-чуть другая серия. Это Катя, я случайно чихнула. еще надо зачем-то? Никто еще завтра. В постели. Это, да, надо кое-что. Ой, куда же я поставила? Будь здорова. Спасибо. Сомневаюсь. Ты мужчина, капитан. Что ж, ни одна из твоих женщин не догадалась тебя побаловать. Что ж, я одна такая. Ты что думаешь, Лори? Хорошо, закрой шторы. Фу. Зачем надо? Чё, Юль? Надо еще куда-то ходить. О, Капа зашла. Капа? Да, вон она свистит. Вон она свистит. Она с компьютера зашла. Там охранник есть. Где? Я видела, там красненький. Красненький. Охранник там был? Какой большой, который черный? Нет. Что-то фигня какая-то. Как он может быть здесь? Я его вижу, он бежал. Да? Да, он там. Где я стояла, он там был. Ой, я упала. Даже жена мне позвонила. Ага. Давай спать. А он не кажется несправедливым? Да хватит. Где Капа? Она еще- Юль, еще можешь микроволновку, пожалуйста, принести? Что там несешь? Ты Я? ничего не несешь? Да. Белую. Белую. Подумай. Так белую уже несу. Угу. Мне кажется. Сейчас я одну аптечку приму. В смысле, а что тут нету? Я что, убирала? А что когда ли? кровавая ночь будет? Не знаю. Нет, подожди, сейчас я посчитаю. Через 6 дней. Скоро день. Угу, наверное. На сегодня уставных отношений на военной кафедре у нас была лекция, конечно. Ой-ой. Ой-ой-ой. Папа, а покатай сейчас меня чуть-чуть на шею? Я только что минералки выпил.
Везень картошку возьми. Куда подберет деда? Он был вот и в армии, Анатолий. У меня уже давно унитазу по щетке играют. Еще раз появился такое отношение, я тебе зачем не приму не работать. Юль, не кричи. Классно. Юля, Юль, ничего, что я до сих пор видео снимаю? Ничего, что я до сих пор видео снимаю? Ну ладно, походу ей пофиг. Ну ладно. Ой. Ой! Катя, посмотри. Да куда ж не столько? Юля, я охранника вижу. Вон он там, сейчас я вам покажу. Вон он ходит, бродит. Вон он маленький. Ну, он не маленький, конечно. Я такая большая, мам. Нет. Посмотри. Я уже... Ничего не сказала, что ты не солил. Сколько соли бухал, а? Видать, точно влюбился. О, я ее вышла. Вот правильно. Смотри, Мамка, я вышла. Нет. Юля, мы будем Roblox играть? А я еще до сих пор видео записываю. Вообще-то. Квашеную капусту будешь? Квашеную? Да. Да, конечно, буду. Ну, сейчас винегрет будет. Зачем таскать? Нет, я хочу винегрет. Я не люблю. Фу. Фубяка. Так, сейчас посмотрим. Ай, ладно. Перекура никто не назначал. Ой, кстати, 2 раза посеять. За шутки это, по-моему, перебор. А что делать? Варваре, знаешь, какой до чистоты придирчивый? А вот эти вот, которые мне нужны эти. Вот эти вот штуки. Как они называются? Стеллажик вот этот, который мне нужен. Штаны не буду выкидывать. А? Мне вот эти теплее. Ну, сойдет. Что сказать? А этот, где там полотенце убрали этот? Принесите, чтобы одно без серии. Ладно, тряпку стели поднятый, который на это.
Юля, на сервере, по-моему, 2 охранника, что ли? На сервере, походу, 2 охранника. 2 только? Да, ну, чё вроде, ну, это? вокруг нас. Чего у меня так мало? Вот раз и 2, вот они светятся. Вроде пока что больше не вижу. Вон они красненькие. О, Капа бежит. Юля, Капа. Капа бежит. Мама, про это там очень воняет. Нет, Сейчас я напишу привет. Юля пока что не играет. Юля, ты идешь играть? Тут Капа к нам пришла. Юль. Да. Сказал, шторы закрыть. Я играю. Это Юля вон балуется. Смотри, это тебе не какая-нибудь авоська. Это фирма Собачини. Нет. Скажи честно. Посмотрим, ну не знаю, я, отстань. Кто 10 раз одно и то же говорю. Че, пугаешь, что ли? Не обращайте внимания на посторонние звуки. Это нормально. Я сейчас отключусь ненадолго.